11. Что стало причиной вашего задержания тогда в Чехии? Возбудили потом другое дело за наше участие в демонстрации. Помните, были такие марши несогласных. Да, конечно. 31 марта 2011 года мы шли колонной по Невскому проспекту, и на нас напал ОМОН. Соответственно, в деле это описано, как мы напали на ОМОН. Громкая была история, помните, сначала арестовали Козу, маму Каспера, я остался с Каспером, он был тогда грудным ребенком. Да. Наталья Сокол, да. Он был тогда на грудном вскармливании. Я попытался объяснить полицейским, что либо выпускаете мать, либо передаете в автозак Ребенка. Ребенка, да. Меня не послушали и напали толпой, положили на пол, на тротуар проспекта и как-то выхватили Каспера и, по сути, похитили, поскольку впоследствии его обнаружили как неопознанного ребенка в одной из детских больниц Петербурга. Мы были арестованы с Козой и развезены по разным отделениям. Мне тогда помог адвокат, я был избит, и поэтому из отделения меня привезли в больницу для взрослых. Я оттуда сбежал, и, собрал активистов, которые уже узнали к тому времени, где находится Каспер. Мы пришли в детскую больницу, и, по сути, я снова выкрал своего ребенка назад. Да, эта история... Вот так было. Дело возбуждено именно поэтому. Насилие и оскорбление представителей власти произошло тогда. С тех пор вы оказались за рубежом России, за пределами России, и о том, как складывалась ваша судьба в Европе, это отдельный разговор. Но сейчас вы приехали в Прагу. Что вот происходило в эти дни в Праге? Почему вы вообще оказались в суде? Нас арестовала полиция, поскольку у нас нет документов. Плюс в отделении они узнали, что я нахожусь в розыске по линии Интерпола. Это автоматически приводит к аресту. Так. Со мной такие приключения случались уже трижды. В Праге это 4-й мой арест по запросу Интерпола. Каждый раз вот мне удавалось счастливо избежать тюремного заключения. Ну и, соответственно, возвращение в Россию до сих пор удалось избежать. Ну, получается, да. А вы стремитесь туда вернуться или наоборот, сейчас хотели бы вернуться назад в Швейцарию? Какие у вас... Я бы очень хотел поехать в Россию и жить там. В Швейцарии я в любом случае не хотел бы оставаться. Так. Что вам мешает сейчас это сделать? То есть, вернее, ну да, вы будете... Нужно ответить на вопрос, куда денутся 3 наших детей. Потому что и мама этих детей, Наталья Сокол, собственно. активистка Коза, она также проходит по тому же делу, по тем же статьям, но ей удалось в свое время выиграть суд, и она не была объявлена в международный розыск, поскольку заседание суда происходило на следующий день после того, как она родила нашего 2-го ребенка, дочку-маму. Ну, и судья не смог ответить на вопрос, с кем, вот прямо сейчас, если Коза будет арестована, с кем остаются дети, поскольку муж, то есть я, отец детей, уже арестован и объявлен в международный розыск. То есть со мной этих детей оставить нельзя. Тогда какие планы дальнейшие? Во-первых, вот вы сейчас в Праге, вы в каких условиях живете? Какая вам требуется, может быть, помощь? И кого? И куда вы планируете дальше свои пустить, так, соответственно, корни где-то пустить или дальше направиться, может быть, продолжать какую-то художественную деятельность или искать способы выжить здесь? Что вы будете делать? Все время путешествия в Европе происходило одно и то же. Мы всегда искали, где жить, и это огромная проблема. Людей с 3 детьми практически никто нигде не хочет видеть. И мы сейчас находимся в Праге, честно говоря, только потому, что мы здесь нашли жилье. Город красивый, но я не вижу себя здесь. Вот, а Наталья, я так понимаю, скорее готова остаться здесь, чем вернуться в Россию? Нет, мы оба хотели бы вернуться, но это сейчас пока непонятно, как сделать. Российские власти тоже уперлись. Подождите, а вы хотите вернуться в Россию с условием, что вы сможете там свободно оставаться на свободе, или вернуться в Россию любой ценой? Ну, если бы мы хотели любой ценой, мы могли бы сесть на поезд, или на самолет, наверное, нет. Тогда вот смотрите, какой вопрос. Вы меня сейчас поправляете, потому что я читал разное про вашу позицию в отношении России. Среди прочего, я так понял, что вы вполне одобрительно относитесь, по крайней мере, с внешней политики нынешних российских властей.
Не смущает вас ситуация с Крымом. Я так понимаю, что и к Владимиру Путину, как национальному лидеру, вы относитесь сейчас вполне лояльно. Тогда вопрос, если это так, во-первых, так это или нет? Да, это так. Если это так, то, может быть, вам надо искать какие-то способы выйти на связь с российскими властями. Вы же человек довольно известный. И, кстати, для российской культурной жизни человек не последний. Да? Для арт-тусовки человек не последний. Для вообще могли бы, может быть, договориться о том, чтобы они пошли на уступки в отношении вашего уголовного дела в обмен на ваш приезд, и, может быть, даже возможность дать какие-то интервью там, на федеральных каналах со своей позиции. Почему нет? Я не думаю, что они в этом как-то заинтересованы, не думаю, что люди во власти обращают внимание на людей искусства, культуры. Ну как же? Если людей искусства сажают в тюрьму, что было с вами, и что было, например, с художником Павленским, то есть обращают внимание, на которого вы, кстати, по-моему, я так понимаю, не слишком жалуете, да, но есть, по крайней мере, обращают внимание на художественные акции людей, то, может быть, они на политическую позицию этих людей тоже обратят внимание. Вот есть такая исполнительная... Я думаю, желающих людей пойти в политику настолько много, что даже если я встану в очередь... Подождите, а мы можем вот так вот сделать. Если мы сейчас в эфире предложим российским дипломатам в Чехии позаботиться о вашей судьбе и дать вам какие-то гарантии, вы согласны на то, чтобы они вышли с вами на связь? Я готов, конечно, общаться, но я не представляю, каким образом они могут дать гарантии, потому что вот когда я уже освободился из заключения здесь, в Праге, тут же появилась новость, что Генпрокуратура РФ собирает бумаги для того, чтобы их направить сюда, для того, чтобы выиграть дело по экстрадиции. Потому что до этого даже до суда не доходило, они присылали нелепейшие документы, именно то, что висит на сайте Интерпола в моем досье, какие-то просто сказки, фантазии, перечисления кличек, абсурдные, но приятные для нас, потому что, коль скоро мы, производители такого абсурда, они подхватывают нашу эстафету. Но по таким... В Швейцарии мне прямо сказали, что по таким бумагам даже не может быть и речи о серьезном разговоре, о какой-то выдаче. Тогда смотрите, от акции «Член в плену ФСБ» до позиции, которая сейчас вам ближе в отношении российских властей, это проходит, это, в общем, на вид это диаметрально противоположная позиция. Это Россия изменилась, и поэтому вы так поменяли свою точку зрения? Или это Европа вас так достала? Что произошло? Честно говоря, я изменил свою точку зрения в 2012 году, об этом мне было известно. Я пытался дать несколько интервью, в том числе на Западе, они не выходили. В 2012 году я пересмотрел некоторые позиции после довольно бездарной, на мой взгляд, попытки либеральной интеллигенции как-то войти в политику с улицы. Я понял, что вот этих людей точно нельзя пускать в политику. А других нет? Или есть? А те люди, которые остались, которые были в политике и остаются в политике, они так убедительно, на мой взгляд, это, наверное, так нежно и ласково разгромили эту непростую ситуацию, сложившуюся к началу 2012 года. Меня, честно говоря, поразило их умение работать с контекстом. Вячеслав Володин станет, видимо, спикером Государственной Думы, а в общем, отчасти он один из тех людей, кто принимал участие в том, о чем вы сейчас говорите. Я не знаю, я не вхож в эти круги. Конечно, этот человек очень умный. Смотрите, хорошо, что вы смогли об этом сказать сейчас. Сегодня, давайте вернемся к событиям прошлого года. Сегодня день памяти Леонида Николаева, да, год со дня смерти вашего товарища по арт-группе. Нашего лучшего друга, наверное, единственного нашего такого. Вы его вспоминали в этот год? Как? Да, это вообще нас подкосило, конечно. А вы расскажите о нем. Он ведь, наверное, не совсем согласен был с вами. Да, Леня такой... Мы, когда говорим либерал, мы говорим условно, да, это в некой русской традиции, да, называние. Он был абсолютно нормальным, законченным, молодым либералом.
ему иногда были непонятны наши действия. С другой стороны, ему так нравилась в группе «Война», состоящей из людей самых разных. В этом был феномен нашей группы. Мы не набирали одинаковых людей в группу, допустим, вот как вот вы показывали акцию молодежного движения партии «Яблоко». Да, там люди одинаковых взглядов. Они вышли, вывесили какой-то там баннер и зажгли флеера. Мы всегда на каждую акцию старались набрать, самых разных, желательно никогда не столкнувшихся где-то за пределами наших акций людей. То есть, допустим, когда мы приехали в Питер арестовать этот это можно говорить? Мы запикаем, я вам обещаю. Хорошо. Мы сразу спросили, кто здесь? Мы приехали в Питер, спросили, кто здесь интересный, модный. Нам сказали, вот есть такие вот молодые марксисты. Я говорю, вот давайте нам таких людей. Набирались специально разных. Там участвовали и анархисты, с одной стороны, и такие упертые марксисты, которые, в общем-то, в наши дни это просто исчезающий вид. Да. Либеральная публика. А в других наших акциях постоянно участвовали даже вот такие вот националисты. Мне очень чужд вот этот национализм, но мы специально их привлекали. В этом и был смысл художественного высказывания. Вы знаете, у меня два коротких очень вопроса, прям очень коротких. Скажите мне, пожалуйста, да, нет, группа «Война» существует? Я думаю, даже более чем, потому что... Да или нет? Да. Первая акция, которую бы вы провели на территории России, вернувшись вы туда? У меня есть ряд задумок, но бессмысленно с ними делиться, тогда не буду ими делиться. Но вы будете проводить. Она будет направлена критикой к власти, наоборот, критикой к либеральной оппозиции или вообще не имеющей отношения к политике? Леня погиб, по сути, готовя очень интересный проект. Не тот, о котором написано про какие-то там машины. Какой? Просто времени очень мало, поэтому я хочу вас попросить сжато это сказать. Я не могу рассказать, но он был такой сложный, он должен был состояться в Питере, эта акция. Я бы хотел ее закончить. Это политическая акция или нет? Политическая. Ну, в любом случае мы политические Это политическая художники. акция. Мы не верим ни в какое другое искусство, кроме политического. Это критическое к вообще властям, к полицейским властям или к каким-то абстрактным властям или нет акция? Как вам кажется? Критическое, конечно. Критическая. Она должна задуматься, заставить о чем? Вряд ли искусство заставляет о чем-то задуматься. Вообще акционизм, наш акционизм, когда мы пришли, мы очень сильно поменяли акционизм. В 90-х годах акционизм был индивидуальный. Мы сделали его групповым. Коллективным. Да, мы сделали его групповым, поскольку именно так можно сдвинуть вот эти тектонические пласты в обществе совсем чуть-чуть, незаметно, но с другой стороны довольно решительно. Вам это удавалось, вот что удивительно. И В этом нет чего удивительного, мы работали день и ночь. поэтому интересно, как вы, вернувшись после 2012 года в Россию, это будете воплощать в жизнь. Но я думаю, что мы рано или поздно это увидим. Большое спасибо. Олег Воротников, лидер, основатель группы «Война», был у нас в эфире.